В этом году наша страна отмечает юбилей крупнейшей стройки XX века – 50 лет со дня начала строительства Байкало-Амурской магистрали. 27 апреля с Ярославского вокзала на строительство БАМа отправился поезд с первым всесоюзным комсомольским отрядом имени 17-го съезда ВЛКСМ в количестве 600 человек из 30 регионов Советского Союза. В их числе были и посланцы кубанской молодежи. БАМ был объявлен всесоюзной ударной комсомольской стройкой. 8 июля 1974 года ЦК КПСС и Совмин приняли постановление о строительстве Байкало-Амурской магистрали. Эту дату считают ее официальным днем рождения. И хотя 50-летие БАМа отмечается в 2024 году, в общей сложности магистраль строили около 90 лет и продолжают строить до сих пор. Над этим грандиозным проектом трудился весь Советский Союз. БАМ – это более 4000 километров пути через сопки, тайгу и вечную мерзлоту, в преимущественно необитаемой и непроходимой до сих пор местности. Кроме того, это был совершенно уникальный проект по огромному количеству сложнейших инженерных проблем, решенных в крайне тяжелых природных условиях. Именно БАМ открыл доступ к ресурсам огромного региона на востоке страны, укрепил обороноспособность нашего государства. Еще в конце XIX века Русское техническое общество обосновало необходимость железной дороги по северной окраине Байкала до Тихого океана. Были проведены изыскательские работы, но идея строительства была признана неосуществимой. А в 1926 году начали производить топографическую разведку местности. В 1930 году Далькрайком ВКПБ обратился с предложением о проектировании железной дороги к Тихому океану. В документе впервые прозвучало ее имя – Байкало-Амурская магистраль, БАМ. Тогда же были уложены и первые рельсы. В 1937 году под руководством НКВД руками заключенных Бумлага началось строительство первой ветки от Тайшета до Тихого океана. Десятки тысяч людей трудились в нечеловеческих условиях по 16-18 часов, в лютый мороз, без жилья. Многие погибли, не выдержав этого испытания. Интересно, что БАМ принял участие в Великой Отечественной войне. Было принято беспрецедентное решение разобрать рельсы на восточном участке строившегося БАМа и перебросить их на Волгу на строительство Волжской рокадной дороги. После войны стройка возобновилась, но потом была остановлена. И лишь в 60-е годы руководство страны приняло решение о возобновлении строительства. Транссибирская магистраль была сильно загружена и проходила очень близко к китайской границе. Необходим был другой железнодорожный путь, позволяющий освоить районы с большими природными ресурсами и который обеспечил бы второй железнодорожный выход на Дальний Восток. В 1974 году БАМ был объявлен всесоюзной ударной комсомольской стройкой. Именно в этот год от Байкала и до Тихого океана навстречу друг другу двинулись бригады строителей, чтобы спустя 10 лет, уложив больше нескольких тысяч километров рельсов, встретиться посредине на разъезде Бал-Бухта. Основной рабочей силой стали тысячи комсомольцев, хлынувшие сюда со всей страны. Молодежь не пугали тяжелые бытовые условия, суровый климат. На БАМ люди отправлялись с огромным патриотическим подъемом и воодушевлением. Каждый своим трудом желал принести пользу стране. Это была не просто стройка, это был символ эпохи и в какой-то мере символ осмысления поколением 70-х своего места в истории. Восточный участок БАМа строили воины-железнодорожники от Тынды до Комсомольска-на-Амуре. Строительство магистрали стало своеобразным полигоном, где отрабатывались новые технологические решения, применялись новые образцы машин и механизмов.
На строительстве БАМа работали бригады из всех союзных республик, а также отряды из Болгарии, Венгрии, Монголии и других. Всего в строительстве БАМа за всю его историю участвовало около 2 миллионов человек 70 национальностей. Отряд «Кубань» во главе с командиром Геннадием Сатуленковым из города Крымска и комиссаром Николаем Старчаком из Новороссийска работал на возведении Шимановского комплекса предприятий стройиндустрии Байкало-Амурской магистрали, который был призван обеспечить строительными конструкциями новые города, поселки, железнодорожные станции. Романтика великой стройки была созвучна духу молодежи. Туда ехали люди, которые хотели изменить свою судьбу, хотели состояться в качестве строителей, в качестве людей, которые создают что-то новое. Фраза «Мы строим БАМ, БАМ строит нас» была не просто лозунгом, а правдой. Многие из тех, кто приехал сюда по комсомольской путевке, в дальнейшем навсегда связали свои судьбы с этим суровым краем. Молодые строили магистраль, возводили среди тайги новые поселки и города, играли свадьбы, воспитывали детей. Магистраль строилась в очень сложных условиях. Большая ее часть пролегает в зоне вечной мерзлоты. Местность имеет большую сейсмическую активность. Дорога пересекает 11 полноводных рек и 7 горных хребтов. Мосты, тоннели, виадуки, противолавинные сооружения составляют треть протяженности БАМа. На трассе было пробито 8 тоннелей, построено 142 моста, более 200 железнодорожных станций и разъездов, свыше 60 городов и поселков. 27 октября 1984 года было уложено так называемое «золотое звено», соединившее трассу на всем протяжении от Тайшета до Ванина. В 1989 году на БАМе началось постоянное движение поездов, но строительство магистрали на отдельных участках еще продолжалось. 4 декабря 2003 года на БАМе был открыт самый крупный в России и 5-й по протяженности на планете Северомуйский железнодорожный тоннель протяженностью 15 километров 343 метра. Сейчас БАМ – одна из крупнейших железнодорожных магистралей в мире. Она имеет протяженность 4324 километра и проходит через Восточную Сибирь и Дальний Восток России. После распада Советского Союза значение и роль магистрали некоторыми политиками ставились под сомнение. В начале 2000-х БАМ обрел второе дыхание и сейчас работает на пределе возможностей. По нему перевозят уголь, руду, металлы. Уже 10 лет в России идет реализация второго этапа строительства магистрали БАМ 2.0 «Восточный полигон». В 2014 году президентом был официально дан старт проекту БАМ-2, который обойдется России в 1,8 триллионов рублей. Проект включает в себя строительство новой ветки, разъездов, тоннелей, мостов, модернизацию и реконструкцию действующих путей и станций. Все это позволит перевозить по магистрали больше грузов, обеспечить экспорт якутского угля до дальневосточных портов. Как видим, БАМ сегодня живет и продолжает развиваться. Мы должны помнить великую стройку 20 века и людей, которые ее проектировали и сооружали. Дорога действует, приносит пользу Отечеству и демонстрирует свою государственную значимость.